момент здесь человека, без которого ничего бы не сделали, это Константин Меладзе, который музыкальный продюсер этого фильма, человек, который делал музыку. А так как мы стали с ним большими друзьями, мы решили вас порадовать маленькой 3-4-минутной штукой, сделанной с его помощью, которую мы сейчас вам покажем. Честно говоря, я сам еще этого не видел, но это будет такое настроение на этот вечер. А сейчас, если можно, я вам чуть-чуть посвящу. Тихо.